Цими вихідними у Кременчуці з'явився новий культурний осередок із цікавою назвою Адаптер. Якщо зазирнути до словника, то у перекладі з англійської адаптер то такий собі пристрій, що з'єднує між собою інші пристрої з різними способами подання даних. Саме так відтепер відбуватиметься і у Кременчуцькому адаптері, де збиратимуть разом абсолютно різних людей з різним поглядом на життя та різних за професією. Адаптер так сложилось, он объединил больше творческую молодежь, креативную молодежь города Кремнича. Если пригласить соседей на эту площадку, в процессе общения как для молодежи, так и для соседей будут открыться вообще очень интересные вещи. Те серые моменты, которые сегодня имеют место в нашей жизни, людей вводят в состояние некой депрессии. Наша задача ⁇ показать, вовлечь соседей. в в реальную жизнь, что в жизни много есть прекрасного. Редко, когда тут два человека на лавочке. Он открывал этот дом, говорил, да, да. говорил. Ну вот это у нас долгожитель. когда сюда приходишь, ты занимаешься тем, что тебе нравится. Я за то, чтобы люди общались между собой. Старое заброшенное место, оно обретает какую-то новую, необъяснимую жизнь, которая вдохновляет. И это просто своеобразный мир. Согласен, помогать. Мне кажется, он пока оторван от окружающей среды. Даже вот за ворота выходишь и уже нет такого mm -hmm. ощущения.